Ты видишь? Еще один, друг, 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 4 друг, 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 нет, и ВК 3-2, по-моему. 4-3. А теперь эта игра не нужна Эвелине. Потому что они в любом случае будут вторыми. Ну да. -да. Нет между собой все. А лада сейчас решает, с кем она будет играть. С мустангом или с ДБК. Если выиграют, будут с ДБК. Если проиграют, будут с мустангом. Get Get

На, на втором, да? На втором. А, на втором? Даликатася. А Вони, я играл еще один. Выиграли. В кого? У только шос с кем они играли. Какие шок? 4-3 у Олимпа они выиграли. А 5-4. Чти... А програва? Да, за 2 минуты проигрываем. Замінили вратаря и і... вот.

А, а а Я не знаю, как сразу. А? Я не знаю, как сразу. семь три. А, ну, Нет. не тут. Второй раз, что у Субтитры создавал DimaTorzok

Стоять, я хочу, чтобы вы были в поле. Стоять, я хочу, чтобы вы были в поле. Стоять, я хочу, чтобы вы были в поле. Да, шишка. Шишка. Все творческие рейтинги. Потом шпакл. 我不能辜负。 スキルかスキルくる、ね。 з 10-го о 5-ій а з 7-ої о 8:09 з 6-го 10-го і з 8 9 thank <laughs> you Будут играть переходные в среду. Если Лада, если Лада не выиграет, то они будут играть с Мустангом, а то в с ДБК. Ну тогда они будут играть то есть, с Мустангом. ну, ой, тогда они будут с ДБК играть. Тут только я это решает. А Эвелини то вообще ничего уже не. Они останутся вторые, проиграют, выиграют. Для Эвелины этот паш уже ничего не решает. Ну только то, или будут они играть с ДБК или с Мустангом. что он такой взял? Ой, ой. Седьмое седьмой или шестой? Не, шестой ротор. Шестой? Ротор шестой. Да, ну, там, там второй ротор, да? Нет. Вот шестой ему он, пей, или пятый. пятый. Там я не знаю, как там, потому что Патриот не выиграл. А? Ну, Патриот, по-моему, так и остался, говорили, четвертый, прикордонный пятый. Вот я не знаю, или прикордонный пятый, или ротор пятый и шестой. Вот они где-то там... Шестой, шестой или седьмой? Не, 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 Выключено. Там Мустанг их не мог догнать. Мустанг их не мог догнать. Выиграл 5-0. У бамбука. А Бамбука это Второй. Треть, третий. Третий. не

Она играет потом. А? Она играет с Мэнсом. После этого, да? Он уже, ничего, ничего, ничего не Нет. Нет. Но они вылетают обе и так. Оно летает, кто будет последний, кто предоследний. Но они вылетают.

Да, но мне кажется, что как-то придумают, чтобы его оставить там. За что вы сняли? Вот два игрока. Там надо, чтобы на город играло не больше двух игроков старше 94-го года рождения, которые не играют на Украине. А у них играло больше. Они сделают второй остался, да? Мне кажется, да. То есть расширят или какая-то команда снимется. Line 100, если останется. Это нас кто-то переходит добегать, а? Да? Ну наверное, там же нет. Не знаю, смотря кто здесь займет третье четвертое место. Но смотря кто здесь займет третье-четвертое место. Сюда. Сверху. Сверху. А кто был там на третьем? Ну сейчас на третьем бамбук. Но они же будут еще играть. Я не знаю с кем. Там они же не доиграли еще никто. Еще же десядьмое, 10, -е, 10 -е. Еще же неизвестно одна игра, да? Две. А? По-моему, две. Две уже будут постоянно, две игры. Вот, вот две будут? Да. Это кубок. <звук> да, сегодня прям какой-то день сенсации. Прикордонник проиграл, бамбук проиграл, деликатесы чуть не проиграли, Левелина проигрывает. Ну почти. Патриот не выиграл. Твоя на том да? Да. Вот что такое нет мотивации, но как бы им не надо. Но... Это ваш сенерьевый град. Это наш друг, кто-то бачит. А вот, на стол, на стол, на стол, что-то. На стол, бачит. А когда же будет бачит? было бы прикольно если бы деликатесы проиграли тогда и в линии надо было для первого просто выигрывать а и не бы проиграли так то уже так то ну, проиграли то проиграли хтота лада лада товтри дбк і мустак трошки є Да. Так как он играет сейчас, я думаю, что это в ней... Покаже неизвестно, боже, еще не сыграно. Уже нечего будет играть это все даже не закончен день. Я не знаю результаты третьей лиги, которая сегодня играет. А и хочет меняться. Что бы мы не поменялись? Они в пыльке будут так играть, как сейчас играет им ну, видите, им повезло то, что вместо прямых два, а тут получается бамбук отсеется. Ну не будет бамбук в двойке с такой как бы, с таким составом, если они не соберутся. Это, мне кажется, Эвелина Деяти. И деликатесы пойдут напрямую, а бамбук будет, если вообще будет, или кто там, будет выбирать переходные. С ленцем, да? Не, ну, я не знаю, с, кем. с ленцем, да. Карте, да? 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 Честный, честный пенальт. Плохо! Плохо бить. которые хотят не вылетать, просыпаются. Что ж, целый год так не играть. Бегали да. в Ярволицы очень любят просто пространство. Им надо всегда вы... почти всегда выигрывать. Им тогда лучше. А эти сели и все. если бы Лада забила третий, то было бы уже все. По игре. 9 секунд, бейте, бейте. Да. бьют 9 секунд.